Я также любила бы. Также ненавидела. Также убивала. Также возвращала бы к жизни. Как истинная королева. Я пойду к месту казни с высоко поднятой головой. Наручники, конечно, не снимут, но я уже привыкла к этому. Длинный темный коридор от стен веет пронзительным холодом бездушного камня. На стен повеет холодом моего сердца. И стены сдадутся, расступятся. Коридор сделается шире, потому что я хочу поскорее попасть туда, где свершится земной суд. Поскорее предстать пред высшим судом и расставить, наконец, все точки. Мне было легко и празднично завтра. Всего лишь через каких-то десяток другой часов я узнаю, что там, за гранью. Я узнаю, что там. Считавшие, что имеют право судить меня, еще долго будут мучиться, доживая. И им останется только догадываться, есть ли жизнь после смерти. А я узнаю уже совсем скоро. Сожалею ли я о чем-нибудь? Нет. Сожалею ли я о чем-нибудь? Нет.